Игромания – одна из самых распространенных в настоящее время зависимостей. В нашем центре реабилитации также есть опыт работы с игроманами. От этой зависимости страдают люди разного возраста и социального, экономического положения. В отличие от химической зависимости, эта зависимость не затрагивает физическое здоровье, но принципы физического влечения идентичны. Особенностью является невозможность в начале развития болезни распознать ее. В нашей практике работы с игроманами больше всего подвергаются подростки хотя возрастной период охватывает все поколения. Как же проявляется игромания? Человек, который страдает от зависимости, постоянно проигрывает ситуацию прошлой игры, чувствуя возбуждение к новой. При этом он очень возбужден и испытывает постоянную тревогу. Приходя в клуб, садится за автомат и возбуждается еще больше. Это толкает к повышению ставок. В процессе игры становится очень трудно от нее оторваться. Тревога нарастает по мере того, как игроман заканчивает играть и отправляется домой, создавая новую версию обмана, предназначенную для семьи. Со временем появляется раздражительность при выходе из игры. У такого человека постоянно крутится мысль, как добыть денег на очередную игру, что можно продать, что можно заложить и даже украсть. Игроман до последнего пытается скрыть свой мотив играть. Он придумывает что угодно, но не признается в своей тяге. В результате дела игромана становится еще хуже. Он теряет семью, детей, отношения с друзьями и товарищами, теряет работу, а его душевное состояние оставляет желать лучшего.